Благодарю. Куда ни посмотрю, с какого края ни начнутся думы, у каждой вещи зрю ее зарю, рождение неприметное без шума. А эта вещь, предмет приспособления, мне лично облегчает эту жизнь. То лестница с веревкой, убежать из плена, перила умная, чтобы не сорваться вниз. Не я изобретал шарниры у дверей и пуговицы, нужные в одежде. То сетку рабицу от птиц, от зверей, осознаю, какой же я невежда. Вот этот карандаш и авторучка, магнитофон, компьютер и окно. Но кто-то же сидел свой лоб шершавый мучил. Недавно вовсе, или же давно, тот доморощенный ученый человек, изобретатель, был неутомимый. Никто ему патент не выдал, чек. Промчались нобелевские несуразно мимо. Что из того? Теперь вот я бездарный под простыней и на матрасе сплю. Машинку швейную мне тот дикарь подарит, буренки сепаратор прикуплю. На огород насос качает воду, кентавр с велосипедом заодно. На кислое готова ложка соды и химия на грязное пятно. Не я изобретал фарфор, металл и электричество, способное на все. Мой разум говорит, Господь нам дал, на злачных пажитях заботливо пасет. Благодарю Создателя Небес за мудрость им, дарованную людям. Тебе хвала и ее, и мне не счесть. Во всем за все мы благодарны будем. 31 августа 2003 года.